Куда поселили? Вот сюда, вагон. Да, он обогревается хорошо, нам дали чай, нормально все. Да. А питание? А питание, говорят, попозже там волонтеры, да. Волонтеры поднесут бутерброды и опять же чай, да. Ну, я рад и этому. Питание здесь есть? у не голодные? Нет, ну мы сами купили. Да, сами купили. Они предлагают питание? не конфеты, ну, да, конфеты, дали, печенья, чай, предложили. чай так вот. И все. А так мы купили пирожок, там, там вот магазинчик, ну, это одноразовая еда, там я салатик купила, нормально, не голодные. У <говорит> меня там уже никого нету, все уехали еще раньше <говорит> всего. А, а ни, воды, долю, ни света, не думаю, как можно, не месяц вообще, не, не, не приня, <говорит> нету вообще. Ну, я жила в старой части, там, одевка, старая химик, это... Я хоть там с колодца принесу воды, а на химике вообще воды нет. Раньше... Вот шестом этаже Притащу собі три літра неділю пользуюсь. Очень страшно. І не знаєш, хочеться додому. Вік прожили 70 років. І не знаєш, де свою. хати порозбивали. Учора стояла, синова хата сьогодні ночью попала бомба. Серед хати все. І вони уїхали в Харків. Я уїхала сюди, все, нема ніде нічого. Моя квартира розбита, усе розбите, і оцей бомж, ось в чому стою. вот в сумку накидали продуктов. Спасибо этому городу, спасибо волонтерам. Слез не могу сказать спасибо. За не дали пропасти. Пидные не несут и несут, так говорю, да хватит, насколько сколько можно, спасибо. А они несут и несут и несут, суть. я не знаю, что тут за народ такой. Это ужасно. Вся Авдеевка перебита. Надо восстанавливать все. Потом у меня на доме вот этот ДНРовский снайпер, чешеван. И с пулеметами или с чем там, ну, таскает по крыше, туда-сюда. Спать не давал. Это когда ДНР снайпер был? Ну, вот две недели. Вот две недели. Не дает спать. Бахкает, стреляет. Он уж огонь идет. Идет, идет такой страшный. Это ж будешь идти ночью, можешь, можешь попасть под обстрел.